Всем доброе утро. Сегодня у нас на утро яичница с котлетой. Для этого нам нужно яйцо, котлета, соль, масло и сковородка. Разжигаем костер. Разжег костер. Ставим сковородку, заливаем масло, разогреваем. На разогретое масло кидаем котлету. Во! Обжарили немного котлету, кидаем яйца. Все, жарим. Не забываем посолить. Яичница готова. Идем завтракать. Скворчит. Вот так это выглядит. Сок манго и томатный кетчуп. Это очень вкусно. Особенно на костре с дымком. На свежем воздухе. Если вы кушаете, всем приятного аппетита. Всем пока.